Для начала распаковываем портал. Затем прикладываем детали друг к другу. Выставляем детали вровень относительно друг друга. В комплекте идут все необходимые крепежные элементы. Все они имеют гайки-барашек и закручиваются от руки. Продеваем болты между деталями и скрепляем с помощью гаек. Как вы видите, сборка простая. Вы сможете сделать это самостоятельно, без привлечения посторонней помощи и использования специального инструмента.